Всем привет! И вы на канале Адельшок! Шок. Ну и сегодня у нас будет Дуже классное видео. Давайте мы дарим вот водичка Тут у нас водочка. Угу. И зараз мы будем так. Что сцена любит? Готовится побачить? Ну я думаю, да. что просто маркеры. А что в маркерах ложка? Це не просто маркеры. Це... Ось. И сейчас мы будем проверять, что это надо, что это ложь. Так, высыпаем. Я еще, кстати, не пробовала. Тому це пластмаса. Офінгите, це не пластмаса Це можна розбити. Давайте перевіримо. <сум> ну, давайте ми намалюємо сперва садочку. Як я знаю, треба відкрити ну, Тому що реально відкрите. Намалювати щось на ложці і покласти. конечно малютный. очень хорошо на ложке. Так, вот, все на Ну и зараз выцепь Переход на вышел. А сейчас погнали, ой, извините. Так, я надеюсь, вы все видите. Так, вот ложечка погнали. И чё? Все стерлось больше тут было, блин. Давай -то еще раз что-то намалюем. Я за салфетками, конечно же. Салфетки я не зашла, но нашла ватный диск. Вот так вот. Сейчас мы это полтораем. И зараз я что-то намалюю и вам покажу. Все, давайте погнали. Оно реально плавает, но просто его не видно. Давайте что-то нам нужно очень-очень яркое. Наверное, черный. Обратно протираем. Угу. И давайте черный. Мне кажется, черный будет сильный. Так, открыли. И сейчас тоже что-то нарисую. Вот так вот. Погнали! Versucht, o, <pause and rain> Нет, это... тут и желтый уже. Да, уж. Король. Сейчас переделаем. Просто вот это. Все, оно плавает. Почему нифига не видно? Давайте я сейчас все очень много здесь наделаю. И сейчас я до вас повернусь. Короче, я сейчас буду снимать, с вами что-то говорить. Я, я буду смотреть туда. Короче, я буду с вами что-то говорить и делать. Блин, уже это не. Ээ... Вот давайте я вам расскажу один секрет. С когда-то гонялась цыганка. Нет, а за мной да. Хм. Вам наверное интересно, как это все было. Это было. Сейчас расскажу, как это все-таки было. Короче, я хочу пить вовру. Нашу любимую аврию. Я, короче, ре... мама мене не могла забрати, і я решаю піти на автобусі. Я вже, типа, взрослая. І я начинаю ходить вже сама, в принципе. Конечно, не кажется, типа получается. Суть. Ну, и я решаю пойти на автобусе, и тебя меня пропустил автобус. Супер! А эта цыганка видела, что что-то здесь не так. И реально что-то открыть здесь. Ну и я так мне уже надоело, и я решаю идти ты сама. Я иду, и за мной и идти вот цыганка. Бля, я закрыт. А, я не запрет. Хм. И мне стоя страшно. Я, конечно, хочу идти плакать. Я хочу плакать, типа, а не идти плакать. А плакать. Это не реальность. Это очень сложно. Ну и она начинает казаться, девочка, а ты куда идешь? А я, мне страшно. И так... Я просто не беру на внимание. Мне, конечно, страшно, но я ей просто не беру на внимание. И... Я... Иду. И так вперед. А мама еще не знала, что я иду. И я говорю маме, мама, со мной доченька. А мама говорит, ой, не придурься, идите иди, э, ним просто в сторону. И я, я решила проверить. Я иду назад, я знаю, что она умеет рассказать историю, но да ладно. Я иду назад, и она тоже идет назад. Я говорю, маму, я решила проверить. Я ей пишу назад, и она тоже пишет назад. А мама говорит, и, туда туди, зайди у Гранта. Я же говорю, мама, не знала, что я иду... Иду в магазин. Иду пишет. Мама, конечно, уже разозлилась. короче, если вам справді цікаво, то, блин, ты не парайся. какой-то здесь фигня, блин. Короче, если вы напишите комментарий, я кит будет 10 комментариев, 10 лайков, даже меньше. ну не меньше. Тут я расскажу историю о нет, а тут нет. Значит, нам такое не Понятно. Вы у нас я надеюсь, так. Ну, а я еще короче, садила, потому что я не умею рассказать историю. Вот так вот. Супер-супер. Посмотрите, какая красота. Короче, видите, тут плавает. Это же пыль. Там, короче, плавает, и это работает. И я хотела проверить, чем можно будет вообще это достать. Да, это можно достать легко, и можно все переделывать. Потом это можно вот так. И потом это можно просто растворить. Хорошо, вот так. Всем пока. I love you.